Всем привет! Короче, в этом маленьком ролике покажу вам, как можно слить и залить масло в редукторе BMW E91. Короче, на прошлой неделе у меня начал гудеть очень сильно. Ну, я уже неделю езжу так с ним. Может, ничего страшного не будет, а если будет, то купим новый или разберем этот и поменяем подшипник, что там можно. Короче, посмотрели в интернете, что поднял на домкрате в гараже, открутил заливную пробку, выкачал все масло с него. И, к сожалению, там масло было не очень хорошее. Я думаю, что в скором надо будет все разбирать и все снимать. Вот она белая, она вся в металле. Вся. Маленькие эти металла. Вот она, стружка. Эх. Наверное, следующий ролик будет, как поменять подшипники или как поменять редуктор. Ну, увидим это. После того, как заменим масло, мы посмотрим, что будет дальше. Короче, купили вот такой Ликвимоль 75 в 90, что-то такое, я не помню. И у него есть такая пимпочка, трубочка специально для редукторов. Втыкаешь сразу и заливаешь. Ничего не надо никуда дергаться, никуда ничего делать. Так что ждем следующего ролика, что будет.